Планета снова в эпицентре бедствий. Разрушительные наводнения на северо-востоке Испании, мощный снегопад в Иркутской области, землетрясения в Китае и на Филиппинах, наводнения в США и Омане, а также оползни в Китае и Индии. Обо всем этом и не только через несколько секунд в выпуске «Горизонт событий». Приветствую, друзья! Снега по пояс. Вон что, сиденья прям по снегу идут. На Иркутскую область и прилегающие районы Забайкальского края обрушился мощный снегопад, который привел к значительным затруднениям на федеральной автомагистрали Р-258 Байкал, Иркутск, Улан-Удэ, Чита. Это вызвало пробки, ограничения движения и аварии, особенно на горных и пересеченных участках трассы. В Слюдянском районе снегопад был особенно интенсивным. За сутки выпало до 10-15 сантиметров снега, из-за чего между Байкальском и поселком Выдрино со 108 по 183 километр движение практически остановилось. Снегопад затронул и соседние трассы. На дороге Р-255 Байкал в Забайкалье закрыты участки от Сбеги до Читы. Под ударом также оказались трасса Амур и региональная дорога Дарасун, граница с Монголией. Наблюдаются серьезные пробки в Читинском, Оловянинском и Петровск-Забайкальском районах. Из-за непогоды в Иркутской области без света остались тысячи домов. В воскресенье недалеко от частного аэропорта Хикс к северо-западу от Форт-Верта произошла авиакатастрофа, унесшая жизни 2 человек. Легкомоторный турбовинтовой самолет Beechcraft King Air C-90 упал на автомобильную парковку в промышленной зоне и врезался в стоящую там технику, после чего загорелся, вызвав череду пожаров. Загорелись несколько грузовиков и трава. По словам очевидцев, по непонятной причине самолет резко потерял высоту и рухнул. Федеральное управление гражданской авиации и Национальный совет по безопасности на транспорте начали расследование причин крушения. Северо-восток Испании в эти дни продолжает сражаться со стихией. Сильные ливни обрушились на Каталонию, вызвав наводнения в нескольких районах провинции Таррагона. Причиной стали остатки тропического шторма, которые обрушили на дельту реки Эбро тропические массы влаги. К утру 12 октября осадки достигли пика. В районе Мансья зафиксировано свыше 100-150 мм осадков за сутки. К вечеру ситуация обострилась, охватив соседние районы. Наводнение затронуло как минимум 5 муниципалитетов Таррагоны, больше всего пострадал сельскохозяйственный район Мансья. В Ла-Рапите и Годале бурные потоки хлынули по улицам, смывая автомобили и затопив подвалы. Сообщается о подтоплении около 100 домов и гаражей, переполнении оврагов и выходе из берегов мелких рек. В Черте и Ампосте спасатели провели около 600 спасательных операций, эвакуировав людей из машин и опасных зон. Наводнения привели к транспортному коллапсу, целый ряд автомобильных дорог закрыт из-за подтоплений, с перебоями работают авиа- и железнодорожное сообщение. Электроснабжение нарушено в 15 населенных пунктах, в прибрежных зонах фиксируются оползни. О жертвах не сообщается, известно, что пострадали десятки человек, в основном от переохлаждения и травм. Власти объявили в регионе чрезвычайное положение, направив в пострадавшие районы около 300 спасателей. Национальное метеорологическое агентство объявило наивысший красный уровень опасности для южной части региона, рекомендовав жителям избегать рек, туннелей и низин, а также не пересекать затопленные дороги. В ночь на 13 октября остров Себу, все еще зализывающий раны от сентябрьского землетрясения, потряс новый толчок магнитудой 5,8. По данным Филиппинского института вулканологии и сейсмологии, землетрясение произошло в 1 час 6 минут по местному времени, эпицентр находился в 70 километрах к северо-востоку от Себу-Сити, на глубине всего 10 километров. Интенсивность в Себу-Сити и окрестностях достигала 5-6 баллов по шкале Меркалли.
Толчки длились 15-20 секунд, но их хватило, чтобы разбудить жителей, которые массово выбегали на улицы из качающихся домов. Землетрясение стало самым мощным авторшоком после основного толчка 30 сентября. Повреждений от авторшока меньше, чем от главного землетрясения. Тем не менее, в Бого и Данбантанане сообщили на новых трещинах в 20-30 уже поврежденных домах, обрушении 2 мостов и отключениях электричества в 5-7 населенных пунктах. В Себу-Сити, где проживает 1 миллион, многие жители провели ночь на улицах, опасаясь повторных толчков. Сообщается об отсутствии жертв, но до 15 человек травмировались во время паники. Друзья, если вас тоже не оставляют равнодушными подобные события, поддержите видео лайком и подпишитесь на канал. Напишите в комментариях о том, что происходит в вашем регионе. В живописном заповеднике Линшань на юго-востоке Китая открылся самый длинный в мире открытый эскалатор. Сеть из десятков подъемников общей протяженностью 1236 метров, ведущая на вершину горы высотой 1500 метров. Проект стоимостью миллионы юаней, запущенный в 2022 году, теперь доступен для посетителей, обещая безболезненный подъем всего за 10 минут. Кадры впечатляющей системы, снятые с дронов, показывают, как туристы неспешно поднимаются вдоль скалистых склонов, наслаждаясь видами. Инициатива, вдохновленная вирусным успехом эскалатора на горе Тяньчжу в 2023 году, направлена на то, чтобы сделать популярную достопримечательность доступной для пожилых людей, семей с детьми и маломобильных посетителей, сохраняя при этом природную красоту региона. Необычно большой протуберанец образовался вчера на северо-востоке Солнца. Как сообщили в лаборатории солнечной астрономии Российской академии наук, его выброс может затронуть Землю. Солнце, как отмечают ученые, судя по всему, пытается выбросить протуберанец в космос по частям, но пока без какого-либо успеха. С вероятностью 90% выброс массы произойдет и может задеть планету Меркурий. А в случае, если протуберанец удержится на Солнце еще на 3 дня, то и Землю. В воскресенье в жилом районе города Яньань, административном центре провинции Шэньси, после интенсивных дождей сошел оползень. Обширный массив почвы, разрушив подпорную стену, обрушился на припаркованные внизу автомобили, погребя под собой несколько из них. Примечательно, что один из автомобилей, находившихся вверху, вместе с площадкой под ним съехал вниз практически невредимым. Остатки тропического шторма Присцилла обрушили на юго-запад штата Колорадо рекордные ливни, вызвав беспрецедентные наводнения в районе Вальесито. За 48 часов выпало до 130 мм осадков, в результате чего ручей Вальесито достиг уровня вдвое выше типичного весеннего паводка, что привело к прорыву дамб на западной стороне ручья и на Граймс-Крик. В срочном порядке было эвакуировано более 390 домов к северу от озера Вальесито в округе Ла-Плата. По крайней мере 100 зданий затоплено, уровень воды в некоторых из них достигает 60 сантиметров. Сообщается о повреждении мостов, дорог и линий связи. Ключевые дороги перекрыты. Спасатели провели более 11 спасательных операций. Спасено около 11 человек из машин и домов. О жертвах не сообщается. Наводнение также затронуло соседний Пагоса Спрингс. Там вышла из берегов река Сан-Хуан, затопив дома, подвалы и дороги. Местные власти в пострадавших районах объявили чрезвычайное положение. В уезде Лудянь городского округа Чжаотун, провинции Юннань, произошла серия землетрясений. Первое землетрясение произошло 10 октября с магнитудой 4,4. Эпицентр располагался в уезде Лудянь. Толчки ощущались в соседних районах, но серьезных разрушений на этом этапе не зафиксировано. Второе, более мощное землетрясение произошло 11 октября. Его магнитуда составила 5,2. Эпицентр находился в том же районе на глубине 10 километров. Из-за небольшой глубины очага интенсивность
активность землетрясения достигла 5-6 баллов по шкале Меркалли в Лудяне. Особенно сильно толчки ощущались в средней школе номер 1, где в момент землетрясения находилось около 4700 студентов. Благодаря оперативной эвакуации, проведенной за несколько минут, никто из школьников не пострадал. Землетрясения привели к обрушению около 20 старых зданий в сельских районах Лудяне. 1 человек погиб под завалами, еще 1 получил тяжелые травмы. Точные данные о жертвах уточняются, спасательные работы продолжаются. На вулкане Кан-Лаон вчера произошло очередное извержение. Филиппинский институт вулканологии и сейсмологии сообщил о 30-минутной активности вулкана, в результате которой столб пепла поднялся на 300 метров над кратером. Шлейф протянулся на юго-восток, вызвав временные ограничения в авиасообщении и рекомендации по эвакуации в радиусе 4 километров от вершины вулкана. Тонкий слой пепла осел в прилегающих районах Негрос-Оксиденталь и Негрос-Ориенталь. Фермеры сообщают о загрязнении полей сахарного тростника и риса. Власти рекомендуют носить маски и избегать открытых источников воды, загрязненных серой. Авиакомпаниям предписано обходить зону извержения в радиусе 10 километров от вершины, чтобы избежать попадания пепла в двигатели самолетов. Уровень вулканической опасности сохраняется на 2-й отметке. На текущем уровне риск лавовых потоков и пирокластических облаков минимален, но возможны фреатические взрывы. Ночь с 11 на 12 октября обернулась трагедией для жителей района Памплона-Альто на юге Лимы в Перу. Мощный пожар, вспыхнувший на нелегальной фабрике фейерверков в одном из домов, за считанные минуты охватил более 100 строений из дерева и бамбука, оставив без крыши над головой до 750 человек. Более 3 часов в условиях острой нехватки воды велась борьба с пламенем. В результате пожара 4 человека получили ранения. Президент Перу Хосе Хирриу лично прибыл на место, чтобы координировать помощь. Для оставшихся без жилья жителей были организованы временные приюты. Стоит отметить, что это не первый инцидент в Памплоне-Альто. Данный район Лимы регулярно страдает от пожаров из-за плотной застройки и нелегальной деятельности. В 2024 году аналогичный пожар уничтожил 50 домов в соседнем секторе. В воскресенье сильные ливни, вызванные остатками урагана Присцилла, обрушили на Феникс и прилегающие районы около 50 мм осадков за утро. Это был 4-й самый дождливый октябрьский день в истории Феникса. Октябрьская норма осадков была превышена почти в 2 раза. Национальная метеослужба выпустила предупреждение о наводнениях с призывом жителей покинуть низины и не форсировать образовавшиеся на дорогах водные преграды. Хлынувшие потоки воды смыли машины, мосты и дороги. Спасатели провели около десятка эвакуаций, в основном спасая водителей. Из-за сильного ливня и ограниченной видимости аэропорт отложил десятки рейсов. В пострадавшие районы направлены команды спасателей. Для всех эвакуированных в Фениксе открыты убежища в школах и церквях. Метеорологи прогнозируют продолжение дождей в регионе в ближайшие дни. В уезде Калараш, расположенном на юге Румынии у Дуная, 11 октября разразился сильный шторм с обильным градом, который превратил окрестности в зимний пейзаж. Стихия затронула около 11 населенных пунктов. Основной удар пришелся на сельскохозяйственный сектор. Уничтожены посевы кукурузы, подсолнечника и овощей на площади 200-300 гектаров. В садах побиты фруктовые деревья. Также пострадало около 70 домов в селах. Из-за повреждений линий электропередачи некоторые населенные пункты остались без электроснабжения. Север и северо-запад Омана охватили сильные грозы с ливнями, которые привели к внезапным наводнениям в долинах и оврагах.
По данным Департамента метеорологии Омана, осадки в 5 провинциях варьировались от 20 до 60 мм, местами достигая 200 мм в горных районах. Это вызвало переполнение русел, подтопление дорог и временные перекрытия трасс, но жертв и крупных разрушений пока не зафиксировано. Наводнения затронули преимущественно сельские и горные районы. В Эль-Дахилия и Эль-Дахира подтоплены фермы и пастбища. А в северной Эль-Батине временно закрыто несколько второстепенных дорог из-за скопления воды глубиной до 50 сантиметров. Пострадали также около 100 гектаров финиковых пальм и овощей. Власти продлили предупреждение о риске наводнений, напоминая жителям о необходимости избегать низины. Для ликвидации последствий стихии в пострадавшие районы направлены команды спасателей. मार्केट चले गए ओह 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 पूरी मार्केट चले गई यार। Район Нарсу в индийском штате Джамму и Кашмир в воскресенье охватил хаос. Мощный оползень уничтожил недавно открытый отель и несколько магазинов. Тысячи тонн грунта и камней сошли с горного склона, превратив оживленный рынок в груду обломков. Интенсивные дожди, накрывшие в последнее время регион, насытили почву и ослабили склоны. К счастью, обошлось без жертв. За сутки до инцидента в почве обнаружили трещины и оперативно эвакуировали людей. Наводнение, вызванное приливными дождями в центральной и юго-восточной Мексике, привело к оползням, повреждению домов, дорог и гибели по меньшей мере 28 человек. Одним из наиболее пострадавших регионов стал центральный штат Идальго, где зарегистрировано 16 смертей. В штате из-за оползней и выхода рек из берегов пострадали по меньшей мере 1000 домов, 59 больниц и клиник, а также 308 школ. Около 17 из 84 муниципалитетов штата остались без электричества. В соседнем штате Пуэбло 9 человек погибли и 13 пропали без вести. Многие во время наводнения оказались заперты на крышах домов. Сошедший оползень привел к повреждению газопровода. Всего в штате от непогоды пострадало около 80 тысяч человек. В штате Веракрус, в городе Посо-Рико-де-Идальго, уровень воды в реке за 2 суток поднялся на 7 метров, превысив критическую отметку на 4 метра. Около 5000 домов были повреждены, почти 900 человек эвакуировали, 2 человека погибли. Друзья, на этом наш выпуск завершен. Будем рады видеть вас снова. Подписывайтесь и до встречи завтра в новом выпуске.